прекрасен и опасен. Раз и два я влюблена, хоть не хотела. Да, можно дальше, продолжай без фальши. Ты особенен, я знала таких, откуда ты вышел. Да, сразу в точку, выбор обесточен. Ты такой реальный и не нарисованный, не в рекламе. С первой нашей встречи сразу настоящий. Не играешь роли, чтобы казаться лучше, чтобы казаться важным.